Всем привет, ребят! Вы находитесь на канале Ritter Play, меня зовут Александр. Сегодня мы познакомимся с игрушкой Gungrave Gore. Или Горе, как это правильно читается. Вообще, кстати, об игре столько негативных отзывов, но я предпочитаю самому посмотреть, сложить свое мнение. Так что, может быть, и Горе действительно. В общем, давайте начинать. Всем приятного просмотра. Игра, кстати... Мне попадалась в библиотеке PlayStation. Она со времен второй PlayStation. Мика и я после battle against that scumbag Gonpo of Raven Clan. Unfortunately, I could not catch Gonpo, and I got a severe injury. That is when Mika, as I call her, boss, and I met. She saved my life. And that grim-looking guy, armed with a huge coffin and two guns, was next to her. And then there was the El Alcanel. This is the group that Boss leads to eradicate the seed. I had to join the team since I owe my life to Boss. Of course, there is also my personal grudge against the Raven Clan as well. So far, we tried our best to stop the spreading of the seed. Boss and I also found out that there was a seed refinery in Scumland. Scumland. Or the island, is totally under Raven Clan's control. Raven Clan is a drug cartel ran by four bosses. They call themselves a corporate company, but we all know that they are the biggest drug cartel in the world. Yensen Boostmaster. He is one of the four bosses of the Raven Clan. There is an intel that he was spotted in Hong Kong. He is a cold-blooded scum that likes to kill people with his katana. But for some reason, he really wants to kill Grave. Big Wushen. She is called the Witch. And she is also one of the four Raven Clan bosses. They say that she sings the Song of Death, but I'm not too sure. These rumors are full of lies, so people believe what they want to believe. Taranti. That damn old man. He just seems like an old man on the outside. But he looks suspicious. And... watch out for the old man's walking stick, too. And then, there is Gonpo. I met Boss because of this guy. But, no thanks to him, my arm was injured. Although, sometimes, this arm comes in handy. Now Boss and that grim-looking guy Grave have head off to Scumland. They'll contact me soon. Until then, I'll have to keep an eye on the situation as well. You never know when they'll be needing my help. Такое вступление у нас, в общем. Ничего не понятно, но интересно. Проникновение. Так, мы с боссом выяснили, что семя распространяются с очистительного завода на гнилой земле. Так, Гриф с боссом и отрядом Эль Каней решили. В общем, ладно, давайте смотреть. Тут все объяснят, надеюсь, по ходу пьесы. Синематики тут забавные. Джонни is here, да? Как в Mortal Kombat. The site is clear. Чисто. С вами Голс. Ребята уже рядом. Я тоже скоро буду. Берегите себя. I'll wait for the El O'Connell and press through the wall. You breach, clear, and take control of the area site. Зайти всех, зачистить все как обычно.
спине-то карту от этого. Карту Джекпорт 4090 таскаешь. Ой, что-то такой скроллинг ужасный. Сразу могу сказать. В общем, ребята, скроллинг тут что-то вообще никак не хочет настраиваться. Я чувствую, я быстро очень в нее наиграюсь. В общем, счетчики. Не знаю, ну так тоже надо умудриться сделать. Боже, что за игра, блин? Управление в сторону и крестик. Блин, ну да вообще что-то невозможное. Как это работает? Стик-то страшно трогать. На одну кнопку. Не, ну как бы старая тоже такая была, но блин. Там вроде как-то уж все равно не так было. Вообще еле тронешь, блин, сразу. А мышкой-то как вообще? Да мышкой, по-моему, что-то немногим и лучше. Нет, нет, хотя нет, бро, мышка еще более-менее. Проблема в том, что мышкой мне неудобно играть. Что ты у нас умеешь? Синематики классные, на этом, видимо, плюсы игры заканчиваются. Нам не сюда, что ли? Great. Watch out. Upper level. Так, мне надо какую-нибудь турбокнопку, что ли? Щит, блин. Это я понял. Что мне, как это? Ну это не игра, это какая-то жизнь, блин. На самом деле, блин. Еще мало того, что, не знаю, может, конечно, это патчами там поправляют, но, блин, во-первых, сама игра, блин, чисто идешь, так стреляешь на одну кнопку, во-вторых. Ой, ну лет, блин, я не знаю, 30 назад, наверное, бы, ой, ну 30-то я уже загнул, но лет 20 назад это было бы нормально. Но не сейчас. Плюс управление, чувствительность вообще в ноль поставил. Интересно, в минус ставить ее можно? Так надо, что ли? Ну-ка. Так, что-то не катит. Ай, надо именно отбить, что ли? Ай, кто-то меня гасит, блин. Грейф, они приходят со всех сторон! О, да. Боже мой, что это за игра такая? Фига вообще отбивать назад, если и так все нормально. Курок у джойстика сломаешь или кнопку у мышки, блин, столько нажимать. Синематики единственное, что прикольное вроде еще.
Че, мозги Васика? Мозги Васика, это вообще, наверное, не по фигне. Так, управление, что-то там, вперед, ББ. Что-то не кнопки-то такие, не иксбоксовские, хотя... Или нет? А, вот что-то мне ждет. Так, что-то... Им, короче, щиты еще ломать сперва, да? А теперь можно по стариночке, да? Дядя, тихо ты, дядя. Пипец, блин. Не игра, а пипец какой-то, одним словом. Так, а куда мне идти-то? Бегать умеешь? Походу не умеет, блин. Это что такое? Это хрень выскочила у меня. Сонных врагов можно казнить приемом рип. Успешная казнь частично восстанавливает. Так, кнопка L вниз. Так она у меня вот эту вызывает фигню. Кнопка вниз, блин. О боже. Это что-то мега игрушка пока что. Ладно, я уж думаю, уровень-то тут все-таки стоит пройти. Great! They're coming from all sides! О, что такое? Ну-ка. Музон еще врубили, да? Так, что все меня бьют, блин, идите нахер. Так, как тут уворачиваться? Пипец, а не игра какая-то. Да, короче, да, уже просто умри. Отбивать что-то вообще целая проблема. В общем, пока моя оценка вообще шлак. Ой, все, давай. Дальше мы вот так вот работаем. Только стрелять, по-моему, нормально умеет у нас. Так, а жизнь-то не восстанавливается. Удерживайте РТ, затем отпустите. О, вот что ты еще умеешь. Блин. Ты у меня бегать разучился. Надо остановить. Остановим, значит. Надо остановим. Что-то он этим это вообще ближним боем вообще урон не наносит. Ты
все что ли? Ну блин. Окей, размер. С помощью врага смерти можно захватить врагов. Удерживать РБ. Во время захвата. Это неправильно. Кнопки расставлены. Идите в жопу, блин. Вас убьете вообще нахрен? Дай, блин, еще. О боже, что это за игра такая? Гоня, как это отбить все-таки? Чуть не так делаю. Походу, да. Блин, столько управления наваливают, оно что такое неудобное. Сжимайте перед оглушением. Перед оглушенным врагом. Перед оглушенным врагом, которого нельзя захватить. Пипец, блин. Так-то могли ведь нормально сделать, чего тоже. Управление ЛТ, что-то уничтожающий выстрел. Какой-то крутой, походу. Бензопилой, блин. Зачем это вообще? Подходите, Элла, если можно вот вообще так сделать. Изначально. А, у меня только это есть, что ли? А я тут еще выжил. Пипец, блин. Режим очереди. Нажимайте РТ, РТ, РТ. А
за игра такая все-таки. Я не знаю, как такое вообще может понравиться, блин. Знаете? Вот вам пулю, блин. Просто тупо идешь ведь и одну кнопку жмешь. Блин. Ну ладно, там две. Ой, это все взрывается. Еще что-то, кстати, вот клавиатура выскакивала. Это вот из-за стима там надо в настройках отключить, блин. На L не знаю, зачем так это так сделано вообще изначально. Да блин, тут еще какой-то хрен, блин, на. Так, вот вообще руководство. Где тут у нас ворот, щит, здоровье. Что-то как-то там было этот. Ракеты отбивать, помните? Или я, может, что-то путаю. Включик ударов, камера. Прицеливание. Ворот, выстрел. И в вороте. Щит. А, нет, значит, нельзя. Я уж что-то не то читаю. Реально шлак. Ты меня там долбит, блин, так еще больно ведь, блин. Так ты вообще не умер, что ли, еще? Капец, блин. Сейчас вот, кстати, можно, наверное, и добавить чувствительности. Фокус на цели. Блин, с этим фокусом как без фокуса. Уровень-то еще какой-то долгий. Ребята, вы реально флаг сделали. Мне ударом нафиг не надо. Если что, неплохие эти стили аниме синематики. Прикольно он так расстреливается. А игра реально. Босс, что ли, еще? Масакин. Мощнейшее оружие воронов. И чё, и как тебя гасить? Как обычно? Давай, он ящики-то ломает. На тебе пулю. Что-то ему не действует на него пули-то?
еще эти тут какие-то летают, блин. Как, блин, пипец, блин, Волсакин. Васек, блин. Вас вообще... Босс, блин, это пипец. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой, боже, сколько тут надо раз кнопку-то нажать, чтобы ты там упал, блин, нахер. Я не знаю, раз тысячу я нажал, у меня палец, блин, отвалится скоро. Васакин, блин. Васякин, Васякин. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Кто-то это меня зажал, по-моему. Тысяча, давай, пора умирать. Не, это не здорово, тут надо какую-то турбокнопку для этой игры. Такое неимоверное количество раз нажать это, я не знаю, там палец, наверное, с мозолью. Так, все, ребята, в общем. 18 минут мучения, еще и ранг Б, блин. Так, в общем, ребят, на этом все. Игра, откровенно скажу, мне не понравилась. Ее я не рекомендую ни к покупке, ни к игре. Тут просто устанешь банально пальцем нажимать. Плюс, что у меня были проблемы с управлением на это начало. Но я подозреваю, это исключенного Steam клиента забыл отключить. Лайки, подписки, ссылка в описании. Также в ВК Play, прошу меня поддержать. Буду благодарен за поддержку. И увидимся в новых видео. Всем пока.